Okay. Перевод. Санат Кумар продолжал. Дорогой царь, у тебя уже есть склонность прославлять лотосные стопы Верховной Личности Бога. Развить себе это желание невероятно трудно. Но, когда человек обретает непоколебимую веру в Господа, его сердце сразу очищается от вожделения. Purport. Satam prasangan mamavirya sangvido bhavanti ritkarna rasayanakata tach joshanadashva pavargavartmani shraddharatir bhaktir anukramishyati. By association with devotees, dirty things within the heart of a materialistic man are gradually washed away by the grace of the Supreme Personality of Godhead. Когда материалист общается с преданными, с его сердца по милости Верховной Личности Бога постепенно смывается вся грязь. As silver becomes shiny by being polished, the heart of a materialistic person is cleansed of lusty desires by the good association of devotees. Благодаря общению с преданными, сердце материалиста очищается от вожделения и начинает сиять, как начищенное до блеска серебро. Actually, the living being has no connection with this material enjoyment, nor with lusty desires. На самом деле, живое существо никак не связано с чувственными удовольствиями и похотливыми желаниями. He is simply imagining or dreaming while asleep. Оно просто создает все это в своем воображении или видит во сне. But by the association of pure devotees, he is awakened, and immediately the spirit soul is situated in his own glory by understanding his constitutional position as the eternal servant of the Lord. Но в общении с чистыми преданными живое существо пробуждается ото сна, и когда душа осознает свою природу,
и понимает, что она создана для того, чтобы вечно служить Господу, к ней возвращается былое величие. Прету Махарадж was already a self-realized soul. Therefore, he had a natural inclination to glorify the activities of the Supreme Personality of Godhead. Притху Махараджа уже осознал свою духовную природу, поэтому в нем проявилась заложенная в каждом живом существе склонность прославлять деяния Верховной Личности Бога. And the Kumaras assured him that there was no chance of his falling victim to the illusory energy of the Supreme Lord. Вот почему Кумары заверили его в том, что он никогда не падет жертвой иллюзорной энергии Верховного Господа. In other words, the process of hearing and chanting about the glories of the Lord is the only means to clarify the heart of material contamination. Иными словами, слушание повествований о Господе и прославление Его деяний – это единственный способ очистить сердце от материальной скверны. By the process of karma, gyan, and yoga, no one will succeed in driving away contamination from the heart. But once a person takes to the shelter of the lotus feet of the Lord by devotional service, automatically all dirty things in the heart are removed without difficulty. Ни карма, ни гьяна, ни йога не позволяют человеку очистить свое сердце. Но если он укроется под сенью лотосных стоп Господа, став на путь преданного служения, его сердце очистится само собой. Jnanatimirandhasya Gananjana Shalakaya Shakshurin Militam Jaina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kodamayam Tathati Shapatantikam Pandehan Shri Guru Shri Jatapata Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrasatam Sahagana Raghunathan Vitam Stam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Purishana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Gavita Shri Vishakam Vitamscha Hey Krishna, Karuna Sindho, Dina Bandho Jagatpate, Gopesha Gopika Kanta, Radha Kanta Namostute, Tapta Kamsana Gaurangi, Radhe Vrindavaneshwari, Prishabhanu Sute Devi, Pranamami Hari Priye, Vancha Kulpatarubhyascha, Kripa Sindho Bhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Maha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gopaktarinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Astyeva Rajan Bhavato Madhudvisha Padara Vindasya Gunan Varane Ratir Durapa Vidunoti Naishtiki Kamam Kashayam Malamantaratmanam Kamam Kashayam Malamantaratmanam. This is the problem of material life. В этом проблема материальной жизни. Камаеша кродеша раджагуна самупуна. Махашано махапапма бидхенам ихавайринам. If it weren't for lust, everything would be fine. Только если бы не было воззрения, все было бы хорошо. Lust means the desire to enjoy. Усталение значит желание наслаждаться. Which is constitutionally fine for Krishna, but unconstitutional for us. Которое естественным образом присуще Кришне, но неестественным образом присуще нам.
the enjoyer is Krishna, and everyone else is meant for giving enjoyment. Кришна – это наслаждающийся, а все остальные предназначены для того, чтобы даровать ему это наслаждение. But perversely, we think, let me enjoy. Но наоборот, мы считаем, давай-ка я сам понаслаждаюсь. And in this way we become contaminated. Таким образом мы оскверняемся. Пуруша пракрити стохи пункте пракрити чангуна. Каранам гунасангасья садасадьони джанмишу. With this desire for enjoyment, we take on different bodies, one after another, and try to enjoy what material nature has to offer. С этим желанием наслаждаться мы получаем одно за другой разные формы жизни и пытаемся наслаждаться всем тем, что нам может предоставить материальная энергия. This material desire specifically becomes pernicious in the form of sex desire. И все эти материальные желания, они кульминируют в сексуальном желании. Камам кашаям. Кашая means like a mineral dye, like the kind that you use for dyeing cloth. Кашая значит как такой порошочек, который мы используем для того, чтобы красить одежду. So the heart is dyed with this material desire. Таким образом, мы своего рода окрашиваем свое сердце материальными желаниями. Which is malam, contamination, dirt. И в этом стихе это называется мало, или же осквернение, грязь. The conditioned souls are so such fools that they wear this dirt proudly. И живые существа, они такие глупцы, что они постоянно носят эту грязь на себе. Just see how lusty I am. Только посмотрите, какой я вожделенец. And they, the exfoliation, forget that, the expansion of lusty desire appears in the form of big business enterprises, accumulation of wealth, and so on. И распространением этого похотливого желания являются большие какие-то бизнес-организации и так далее. Зарабатывание денег и так далее. Антаратмана, this is deeply embedded within the very core of the conditioned heart. Антаратмана, говорится в этом стихе, что это очень глубоко укоренилось в сердце обусловленного живого существа. But the attachment for glorifying Krishna, vidunoti, naishtiki, vidunoti, it washes away all this mineral dye. Но привязанность к слушанию о Кришне, она vidunoti, она смывает всю эту краску нашего сердца. It cures the hrit-rogam, the disease, the heart, the disease within the heart of material lusty desire. И она излечивает хридрогам эту болезнь материальных похотливых желаний, которая укоренилась в нашем сердце. My dear king, you've asked about the benefit of the how you can be benefited. You're already benefited. Мой дорогой царь, ты спросил нас, как ты можешь получить благо, но ты уже получил это благо. Because you have this strong attachment for glorifying Krishna. Потому что у тебя уже есть это очень-очень сильная привязанность к прославлению Кришны. Ratir durapa. This attachment is very difficult to achieve. Matir durapa. Эту привязанность очень-очень трудно обрести. Manusyanam sahasreshu kaschid yadati siddhi. Everyone else is interested in, first of all, sense gratification, then maybe some mental speculation. Потому что большинство людей, оно интересуется в первую очередь наслаждением чувств и, может быть, потом уже какими-то умственными измышлениями. Hardly anyone is interested in Krishna. И очень редко можно найти кого-то, кто интересовался бы Кришной. But you have a strong attachment to glorifying Krishna. Но у тебя уже есть эта очень сильная привязанность к прославлению Кришны. Падаравиндасья гунануваданэ. Падаравиндасья гунануваданэ. You have a strong attachment to glorifying
The lotus feet of Krishna, the qualities of the lotus feet of Krishna. Подара Миндаси Гунану Варнане, у тебя есть очень сильная привязанность прославлять лотосные стопы Господа Кришны. Feet means person. Стопы значит личность. The impersonal Brahmajyoti has no feet. У персонального Брахмана Брахмаджоти нету стоп. But when we say feet, then it implies the complete person. Но когда мы говорим о стопах, это подразумевает, что есть полноценная личность. Elsewhere in Srimad Bhagavatam it said that the yogis are trying to very hard to stop the waves of material desire. В другом месте Шримад Бхагаватам говорится, что йоги они очень тяжело трудятся ради того, чтобы остановить волны материальных желаний. But it's very difficult. Но это очень трудно. Those waves keep coming. Эти волны приходят и приходят. But instead of trying to stop those waves, if one becomes attached to glorifying the lotus petal feet of the personality of Godhead. Но вместо того, чтобы пытаться остановить эти волны, если человек наоборот привязывается к прославлению лотосных лепестков на лотосных стопах Верховной Личности Бога, then his success is sure. Тогда успех ему гарантирован. Therefore, one should engage in the devotional service of the personality of Godhead. Поэтому человек должен заниматься преданным служением Верховной Личности Бога, Господу Васудеве. Astyeva Rajan Bhavato Madhudvisha Padara Vindasya Gunanubhadane. The qualities of the lotus feet of the Lord. Здесь описываются качества лотосных стоп Господа. In the third canto of Srimad Bhagavatam, the demigods offer prayers that are just about the lotus feet of the Lord. They don't go beyond that. В третьей песне Шримад Бхагаватам полубоги они возносят молитвы только лотосным стопам Верховной Личности Бога. Они даже не поднимаются выше этих стоп. Your lotus feet are like a nest where the soul can take shelter. Что твои лотосные стопы они подобны кораблю, подобны гнезду, в котором обусловленные живые существа могут принять прибежище. One could do a 100-year seminar just about the lotus feet of the Lord. You don't have to go beyond the ankles. You could. Можно 1000 лет проводить семинар о лотосных стопах Верховной Личности Бога и даже не подняться вверх ни на миллиметр. The Nagapatnis were praying, my dear Lord, what good fortune, what pious activities must this serpent have performed that he's getting the dust of your lotus feet banged onto his heads. Как нагопатни они молятся, дорогой Господь, какие благочестивые деяния должен был связать этот парень за то, что ему сейчас пыль с лотосных стоп Верховного Господа буквально вбили в голову. Even Brahma was praying to get that dust, and he couldn't get it. Даже Господь Брахма, он молился, чтобы принести эту пыль, и не получил ее. But somehow this serpent is so fortunate he's getting your mercy. Но так или иначе, эта змеюка, она получила твою милость. Astyeva Rajan Bhavato Madhudvisha Padara Vindasya Gunanubhadane. As Lokanath Maharaj is doing a seminar, Guna, Lila, Tam, everything. Как Лакнат Махарадж тоже проводит свой семинар Гуна, Лила, Дхама и так далее. When we speak of Krishna's qualities, then everything else is implied. His qualities, his pastimes, his associates, his abode, everything. Когда мы говорим о играх Кришны, то все остальное тоже туда вместе, то есть это его форма, его качество, его деяния, его спутники, его обитель. Similarly, when we speak of Krishna's lotus feet, then it implies his feet, his whole form, his feet, his thighs, his chest, his arms, his lotus face, everything. Поэтому, подобно тому, как когда мы говорим о лотосных стопах Господа, это к этому прикладывается все остальное, его пальчики на ногах, его грудь, его лотосное лицо, его лотосные руки и так далее. So you have this strong attachment, the materialists have a strong attachment to speaking. Как он здесь говорит, Чатри Кумрав говорит, что у тебя есть очень сильная привязанность, у материалистов есть очень сильная привязанность к тому, чтобы говорить. Вачо вегам.
But you have a strong attachment for speaking about Krishna. Вачала Вегам, но у тебя очень сильная привязанность к тому, чтобы говорить о Кришне. How fortunate you are. Насколько же ты удачлив. If we can have just this one blessing, that whatever we speak will be glorification of the transcendental supreme personality of Godhead. Мы очень сильно хотели бы получить это благословение, чтобы все, что бы мы ни говорили, это было бы прославлением удивительных качеств Верховной Личности Бога. Then how our life will be nice. Представьте себе, насколько хорошей стала бы наша жизнь. Because speaking also implies that there'll be hearing, there'll be thinking, there'll be serving, everything will naturally follow. Потому что к рассказам о Кришне прилагается то, что мы будем слушать сами это, мы будем об этом думать, мы будем служить, все остальное приложится. And that all becomes possible in the association of devotees. И все это становится возможным в общении с преданными. Satam prasangat mama virya samvido. The Loknath Maharaj was explaining yesterday that in the association of devotees, the Krishna Katha becomes the power of Krishna Katha, virya means power, is realized. Как Локнатх Махарадж вчера на лекции говорил, то есть сатам прасангам мама вирья самведо в общении с преданными, Кришна Катха, не просто Кришна Катха, а могущество, вирья это катхи, она проявляется. And bhavanti hritkarna rasayana katha, and it becomes very pleasing to the ears and to the heart. И она приносит огромное счастье нашим ушам и нашему сердцу. One year after Srila Prabhupada, when Srila Prabhupada was in his last days, he was being treated by a Kaviraj, Damodar Prasad Shastri. Когда Шрила Прабхупада уходил из этого мира, то его лечил один Кавирадж, Дамодара Прасад Шастри. And he was so good that after Prabhupada's disappearance, he became very famous in ISKCON. И он настолько хорошо это делал, что после ухода Шрила Прабхупады этот врач он стал очень известен в ISKCON. So he was going to Mayapur during the festival and seeing the devotees, and practically for everyone he prescribed two things, Brahmi Rasayan and Jivan Rasayan. И он ходил по преданным, встречался во время майпурского фестиваля с разными преданными, и он каждому давал лекарства, и обычно предписывал только два лекарства, это Брахми Расайна и Джихми Расайна. Something for your intelligence, something for your life force. Что-то для вашего разума, для вашей жизненной силы. That was his medicine, but Prabhupada gave a better medicine, Krishna Katha Rasayan. Это было его лекарство, которое он давал, но Прабхупада дал нам еще лучшее лекарство. Это Кришна Катха Расайана. Кришна Катха Расайан is the cure for lust. Это лекарство для вожделения. And it's the cure for, therefore, for birth and death. И тем самым это лекарство от болезни, рождения и смерти. It's the cure for everything. Это все вылечивает. So go out and buy it. Поэтому идите, покупайте ее. Shri Rupa Goswami says, if they're selling this in the marketplace, go out and just buy it. Shri Rupa Goswami говорит, что если вы где-то увидите, что это продается на рынке, идите и сразу покупайте это. And the only price is the eagerness to have it. И единственная цена, за которую это можно купить, это очень жадное желание обрести это. That eagerness also develops in the association of devotees. И вот это жадное желание, оно тоже развивается в общении с преданными. Touch Joshnad Eva Pabarga Bartmani. By Krishna Katha, one becomes eligible to travel on the path of freedom from the miseries of material existence. Благодаря Кришна Катхе, Таджошна Таша Пабарга Вартмани, человек становится способным путешествовать по пути, который ведет нас к свободе от материальных, от материальной высловности. Шадха Радхир Бхактира Нукрамишити. Then, Адо Шадха in the beginning, one's interest and faith develop. И дальше Шадха Радхир Бхактира Нукрамишити. Вначале Адо Шадха у нас появляется маленький-маленький интерес к тому, чтобы слушать. And attachment for Krishna. А затем привязанность к Кришне. And pure devotional service. И затем чистое преданное служение. So, as Loknath Maharaj quoted yesterday, Tushyanti cha ramanti cha. This is how the devotees successfully enjoy their life by
hearing and chanting and enlightening one another about Krishna. И как Вакханат Махарадж вчера сказал, Тушанти Ча, Романти Ча, именно так преданные, общаясь между собой, они испытывают огромное счастье, говоря друг другу о Кришне и слушая о нем. So to keep intact the words of His Holiness Niranjan Maharaj from yesterday, I'll ask if there are any questions. И чтобы оправдать те слова Ниранджана Махараджа, которые он сказал обо мне вчера, я остановлюсь сейчас и спрошу у вас, есть ли какие-то вопросы? Yes. Когда говорится о процессе первого служения, очень часто говорится уже о совершенной стадии, то есть когда у человека уже есть прилягание, когда все легко. Но как быть, когда мы знаем о том, что материальные желания — это плохо, это все идет к смерти, но они присутствуют. Но что с этим делать? Что делать на стадии, когда у тебя есть эти материальные желания? Обычно, когда мы говорим о преданном служении, друзья мои, обычно, когда мы говорим о чистом преданном служении, подразумевается, что мы уже свободны от материальных желаний. Но когда мы только начинаем духовную практику, мы осознаем, что они у нас есть еще. Как нам быть в этой ситуации? When we speak about pure devotional service, usually we mean the stage when we are already free from all material desires. But when somebody starts practicing pure devotional service, he sees that there are material desires. What to do with that? How to proceed? This term, pure devotional service, is a very interesting term. Само этот термин, чистое преданное служение, это очень интересный термин. Pure devotee, pure devotional service. Чистое преданное служение. From one point of view, devotional service is always pure. С какой-то точки зрения, чистое преданное служение, оно всегда чисто. Or from another point of view, or from the same point of view, devotees are always pure. И также, если посмотреть, то чистый преданный, он всегда чист. It's only a question of realization and maturity. И это все вопрос только осознания, уровня сознания и зрелости этого преданного. We perform devotional service. The devotional service is pure. It just has this other stuff that surrounds it. Когда мы совершаем чистое преданное служение, это оно так же чисто, как все то, что сопровождает его. But if we begin the process of devotional service under the guidance of a bona fide spiritual master, then that devotional service becomes prominent. Но когда мы начинаем практиковать преданное служение под руководством истинного духовного учителя, тогда преданное служение, чистое преданное служение начинает преобладать. And the other stuff subsides. И все остальные вещи, которые окружали его, они начинают уходить. Asango hiyam purusha. It's Prabhupada's, it mentions in the purport. Actually, we have nothing to do with material contamination. Шри Прабхупада в комментарии часто цитирует этот стих «Асанга хьяям пурушаха», то что мы не имеем ничего общего с этим материальным осквернением. The soul is pure spiritual energy. It has nothing to do with matter. Душа — это чистая духовная энергия, которая не имеет ничего общего с материей. But by illusion, we're dreaming that we're this body, that this is my family, my country, my this, my that. Но под влиянием иллюзии нам снится то, что мы это тело, то, что эти люди, они наша семья и так далее. But by the process of devotional service, that dream, one is gradually awakened from that dream. Но благодаря процессу преданного служения мы постепенно просыпаемся от этого сна. And then one sees, I have nothing to do with matter. И тогда мы начинаем осознавать, что мы не имеем ничего общего с материей. My connection is with Krishna. И то, что моя истинная связь — это с Кришной. So Prabhupada sometimes said that devotional service is like mango. Шри Прабхупада часто говорит, что преданное служение подобно манго. The green mango is mango, and the ripe mango is also mango. Зеленая манго — это манго. Зрелая манго — это тоже манго. It's just a question of time. Это просто вопрос времени. So when the devotional service, that green devotional service of the beginner becomes mature and ripe, then it becomes relishable.
И когда мечта начинающего преданного о чистом преданном служении, она созревает, тогда она становится былью, и она приносит нам счастье. We only have to stick to the process. Нам нужно просто ухватить из этого процесса и продолжать следовать ему. Нишчая Атарья. Нишчая Атарья. Нишчая means it's a sure thing. Нишчая значит точный, прямой путь. One should know that it's a sure thing. If I stick to this process, the result is sure. Нишчая значит то, что это гарантия. Мы должны быть, мы должны верить то, что если я буду следовать этому процессу, я обязательно достигну цели. Whatever my contaminations, whatever my disadvantages, whatever my problems, whatever, if I stick to this process faithfully, following the instructions of the bona fide spiritual master, success is sure. Что бы у меня ни было, какие бы то ни были вещи, осквернения, проблемы, трудности, но если я серьезно начну следовать этому процессу под руководством духовного учителя, я гарантированно достигну успеха. Is that okay? Отвечает на вопрос, нет? Prahladananda Swami. There is a second mic I saw. А можно еще один микрофон от этого зала? Может быть, радиомикрофон здесь есть возможность. Anyway, you can. Yeah. You can just loudly speak. In the Srimad Bhagavatam, it mentions that there is one great personality named Daksha. And Daksha offered prayers to Lord Vishnu, such nice prayers, that Lord Vishnu came on the back of Garuda along with the demigod. And what В Шримад Бхагаватам описывается удивительная личность, которую зовут Дакша. И мы знаем то, что Дакша, он вознес замечательные молитвы. И в ответ на эти молитвы Верховный Господь, он явился ему, он прилетел туда, на спине Гаруды. И когда Дакша увидел Верховного Господа, он вошел в такой экстаз, что ему пришлось присесть на землю. И затем Господь Вишну спросил Дакшу, чего ты хочешь? И он сказал, я хочу безграничное сексуальное вожделение. Чистое преданное служение, оно убирает наше вожделение, но он вошел в такой экстаз от бхакти, что не мог даже стоять на ногах. И почему у него не ушло его сексуальное желание? He was too expert. Он был слишком искусным, ответ такой, in enjoying this material world. В наслаждении этим материальным миром. From this, first of all, what is that in the Bhagavad Gita? Anyway, Mahashano Mahapadma, the great all-devouring enemy. Yeah, how powerful lust is. Как там говорится в Бхагавад-гите, в этом стихе, Mahashano Mahapadma, насколько могущественно это вожделение. That even those who are on the path of transcendental advancement, and even those who are on the path of devotional service, become affected, can fall victim to lust. Что даже те люди, которые встали на духовный путь, и даже те люди, которые следуют пути чистого бхакти, они попадают под влияние этого вожделения. Daksha's, although he was, first of all, Daksha's very, he's special. Ну, и помимо этого, Дакша — это особая личность. All the demigods. Как и все полубоги. They also at various times get darshan of the Lord, express devotion for the Lord, and then go out and try to enjoy their senses some more. Они тоже время от времени получают даршан Верховного Господа, они проявляют преданность к Нему, и затем идут заниматься своими делами и наслаждаться. Хрит-рогам. Хрит-рогам. And particularly Daksha, his disease is fruitive activity, enjoyment of this material world.
И вот болезнь дакши – это кармическая деятельность ради плодов, это желание наслаждаться здесь, в этом материальном мире. Karma kanda, jnana kanda, kevala vishaya. His poison pot is the pot of material enjoyment. Он следовал этому отравленному пути, пути материального наслаждения. So then we may say, or the essence of your question is, if he was in such an advanced state and still he was a victim of lust, what hope is there for us? И возникает вопрос, если он, находясь на такой возвышенной стадии, он пал в жертву вожделения, какова же надежда для нас? The hope for us is the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu and his followers. И наша надежда только в милости Шри Чайтаньи Махапрабху и его последователей. Otherwise it's hopeless. Иначе это безнадежно. What qualification do we have? Какова наша квалификация? And what power, what capability? И какие наши силы, что мы можем сделать? So, but Mahabhananya Avatar, Sri Chaitanya Mahaprabhu has come, Krishna Prema Pradayate, to distribute Krishna consciousness forcefully. Но Махавадханяя Аватара, Шри Чайтанья Махапрабху, он пришел ради того, чтобы Кришна прямо продает это, чтобы насильно буквально распространять сознание Кришны. And Srila Prabhupada is still more broadly distributing. И Шрила Прабхупада до сих пор еще очень широко все это распространяет. So we're dependent on that mercy. Но мы полностью зависим от этой милости. If we think that we're independent, that we don't need mercy, и как только мы начнем считать, что мы независимы и мы не нуждаемся в милости, then we're in trouble. Тогда у нас будут большие проблемы. I don't need mercy because I know the shastra so well, or because I've done so much service, or because I'm very expert. Мне не нужна милость, потому что я так хорошо знаю священные писания, я столько много совершил, или потому что я такой опытный человек. Or because I was born in Vrindavan. Или потому что я родился в Вриндаване. Or this or that. Или это, или то. We're all dependent on mercy. Мы все зависим от милости. Гирираж Махарадж sometimes has famously said, we're all mercy cases. Как Гирираж Махарадж постоянно говорил, что мы все, вот наш случай, это случай только зависимости от милости. Is that okay? Хари Кришна, спасибо за лекцию. В лекции говорилось, что избавиться от материальных желаний можно благодаря общению с преданными. То есть у нас должны быть отношения с преданными. И вот у меня вопрос в связи с этим. Как построить глубокие отношения с преданными? То есть на чем они основаны и со всеми ли преданными мы можем иметь вот такие глубокие отношения? In the lecture it was mentioned that in order to progress in pure devotional service and to give up lust, we have to... Continue, please. Okay, this is English. Now it's English. Oh, it was English. Sorry. All right. Okay, so in the lecture it was mentioned that in order to progress in pure devotional service, you have to have an association with pure devotees. And the question arises, how should we associate with pure devotees, associate with devotees, and there are different devotees. How to associate with devotees and how to deal with different devotees. That... How to develop deep relationships with devotees. That deep relationship is developed by service. А эти глубокие отношения развиваются благодаря служению. By serving the devotees and by serving with devotees. Когда мы служим преданным и когда мы вместе с ними служим. Srila Rupa Goswami says, Dadati pratigrinati guihamakyati prajjati. Шурбака с вами приводит этот стих. Бхуктебу джаяте чайва шадвитам прити лакшина. Это стих, где говорится, что... Чего ты снять? Give the purport. Дарит дары, принимает дары, говорит о сокровенном, слушает о сокровенном, угощает просадом и принимает просад. Можем ли мы
ли со всеми преданными строить такие отношения? Потому что, ну, как бы, можем видеть, что с какими-то преданными у нас более, как бы, тесные отношения, с какими-то менее, вот, должны ли мы со всеми строить? Will it be possible to develop such deep relationships with all the devotees? Because with somebody is no, easy. You can't even think of all the devotees. Нет, вы не сможете даже подумать о том, о всех преданных, которые существуют. What, how can we develop relation, deep relationships with all the devotees? We can't even count all the devotees. Как вы сможете развить близкие отношения со всеми преданными? Вы их даже пересчитать не сможете. Some. Ну, с некоторым получится. Hold on one second. Подождите микрофон, пожалуйста. Харе Кришна. Харе Кришна. Большое вам спасибо, Махарадж, за возможность задавать вопросы. Как понять, где находится граница между милостью преданных, без которой не способны мы выйти за пределы своих. Спасибо, дорогой преданный. Как понять, где находится грань между милостью преданных, без которых я не способен даже вслух говорить в микрофон? How to make a border between mercy of, how to make a line, border line between the mercy of devotees without which I won't be able even clearly speak in the microphone. И моей собственной ответственностью за привязанность к лепесткам на лотосных стопах, как and my own responsibility to develop the attachment and my own responsibility to develop the responsibility to develop the strong attachment to the lotus toys of the Lord. On the one side there's mercy and on the other side there's responsibility. То есть получается, с одной стороны есть милость, с другой стороны есть ответственность. The mercy of the devotees takes a practical shape, and especially the mercy of the spiritual master and the acharyas takes practical shape in the form of instructions. Милость преданных и в особенности милость духовного учителя и ачарьев, она принимает практическую для нас форму в их наставлениях. One should to accept that mercy, one should follow those instructions. И чтобы обрести эту милость, необходимо следовать этим наставлениям. The doctor comes and mercifully prescribes this. Приходит врач и милостиво дает нам предписание, вот, лекарство, вот это. So if we say to the doctor, I don't want this, just give me your mercy. Если мы говорим врачу, вот это я не хочу, просто пролейте на меня свою милость. That's foolishness. Это глупость. That was his mercy. Вот именно в этом его милость. So we should follow the instructions and take advantage of mercy is like flowing. И поэтому нам нужно принять, воспользоваться всем этим и принять это наставление, потому что милость, она подобна потоку. Харинама, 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 эва кевалам. Mercy. Это милость. Локнат Мардж mentioned yesterday, prasadam is Krishna's mercy. Как Локнат Мардж вчера он говорил, то, что прасадам — это тоже милость Кришны. There are five items of devotional service that are especially powerful out of 64. И среди всех 64 принципов преданного служения существует 5, которые особенно могущественны. Sadhu Sangha, the association of devotees. Садху Санга, общение с преданными. The Krishna Seva, the worship of the form of the Lord. Дальше Кришна Сева, поклонение форме Верховного Господа. Бхагавата, Шримад Бхагаватам. Бхагавата, Сусни Шримад Бхагаватам. Нам. Hare Krishna, Hare Krishna. Nama, Hare Krishna, Hare Krishna. And to live in the Vrindavan or the atmosphere of Vrindavan. И также пятое — это жить во Вриндаване или в атмосфере Вриндавана.
So ISKCON is just overflowing with all this. This is what ISKCON is about. И ИСКОН просто переполняют все эти пять вещей. Именно ради этого был создан ИСКОН. Devotee association, service of the deity, chanting Hare Krishna, hearing Srimad Bhagavatam, living in a transcendental atmosphere. Общение с преданными, поклонение божествам, слушание Шримад Бхагаватам, повторение святого имени и проживание в трансцендентной атмосфере. So the mercy is there to be had, but it's our responsibility to grab it. Милость, она уже есть, и наша ответственность — это просто принять ее. Why should I waste my time on the internet with some rubbish? Let me hear Srimad Bhagavatam, let me chant Hare Krishna, let me serve the devotees. Что бы это мне тратить пустое время на какие-то там глупости в интернете? Давай-ка я буду слушать о Кришне, повторять святые имена, слушать Шримад Бхагаватам, общаться с преданными. Тандира чарана севи бхакта шами глаз. Is that all right? Отвечайте на ваш вопрос. So-so, okay. So, так, итак, не совсем. Что tell, еще? Tell me what's needed here. В чем проблема? Какие сомнения? Ask more. Еще задайте еще, продолжите вопрос. Получается, что в процессе следования этим наставлениям мое сознание, оно осквернено. Я не способен услышать наставление. Does it mean that while following those instructions, my consciousness is contaminated? Consciousness is contaminated. And in that way, I'm not able to hear and receive them. Я не способен понять, что такое милость для меня. And that's why I'm not able to understand what for me is mercy. What is mercy for me? In the beginning, we're all contaminated. Да, да, вначале мы все осквернены. And we're chanting Hare Krishna offenselessly. И мы без оскорблений, конечно же, повторяем Hare Krishna. We're serving the deity with the theoretical understanding that this statue is the Supreme Personality of Godhead. И у нас получается так, что мы поклоняемся божествам с только теоретическим пониманием того, что вот эта статуя перед нами — это верховная личность Бога. We sit in the Bhagavatam class because we're supposed to. И мы сидим на лекции по Шримад Бхагаватам, потому что мы должны это делать. We associate with the devotees and hang out talking about useless topics. И мы общаемся с преданными на какие-то полностью бесполезные темы. Or worse, we take advantage of the society of devotees by offending the devotees. И вместо того, чтобы получить благо от проживания в обществе преданных, мы только оскорбляем их. So all of these anarthas in different degrees are found. Поэтому мы находим в себе все эти анархи. But anartha... Yeah. В разной степени. But anartha pasamam sakshad bhakti yoga madhokshajay. By following seriously the process of bhakti yoga, the anarthas will be washed away. Therefore, Prabhupada called it a gradual cleansing process. Но следую процессу бхакти-йоги, постепенно все эти анархи будут уходить с нашего сердца. Поэтому Шрила Прабхупада, он подчеркивал то, что мы должны следовать постепенному процессу. But our responsibility is not to make it excessively gradual by resisting. Но наша ответственность в том, чтобы это не превратилось в слишком постепенный процесс. Мы должны хоть какие-то усилия прилагать. If the more seriously we take to the process, the more quickly we can expect to make advancement. И поэтому, чем более серьезно мы будем принимать этот процесс, тем больше мы можем ожидать, что мы будем прогрессировать на этом пути. Is that okay? Отвечает это, да? Or you have more? Go ahead. Еще продолжение вопроса. Так вот именно об этом и был вопрос. Где граница вот между милостью, благодаря которой, ну, как свет для меня, да, посох милости, и как мне ее распознать, если я в таком вот состоянии нахожусь, что я не способен ее распознать? That was the very question. How am I able to understand what is mercy for me? Because I'm understand what's mercy for you. Ну, по великой удаче, вы сможете понять, что для вас будет милостью. Somehow someone gets to understand something. This Hare Krishna is good. Ну, так или иначе, кто-то, он ему везет, что он смог понять, что вот Хари Кришна, что там в Хари Кришне есть что-то хорошее. These people are nice. И это, что эти люди хорошие люди. These books are interesting. Эти книги, которые у них есть, они тоже интересные.
Okay, he's already got mercy. И хорошо, он уже получил какую-то милость. Now he just has to capitalize on his good fortune. И ему осталось только накапливать свою великую удачу. We're already getting mercy. Now we just by that mercy we'll get more mercy. Мы уже получили by accepting that mercy we'll get more mercy. Мы уже получили милость и принимая еще больше милости, мы сможем получить еще больше милости. That okay? Отвечает? Sorry. Bung, bung, bung. 9 o'clock. Thank you all very much. Спасибо вам всем большое. Шила, Джай Двайта с вами, Махараджа Ки. Завтра